Что ж, утренние новости 12 декабря 2023 года по Блохинскому району, микрорайон Правнинска, везде идет вот такая метелюга, и тротуары вообще не чищены. Не знаю, может еще почистят. Вот, все завалено, конечно же. Ну что ж, продолжение следует. Ну, главные дороги наши. Блохно, микрорайон Правнинска. Зима пришла, многие козырьки таких домов, видите, как свисает, очень опасно. И вот таких домов по окружности очень много, тем более новых. Вот дом с той стороны, козырек весь очищенный. Вот. Дом 24 тоже, видите, козырек весь завален снегом. И почему-то подъездом, видите, не очень хорошо вычищает снег. Вот, посмотрите, все засыпало, да? Ну, последний дом еще у нас есть. Он считается 25-м, как мне. Ну, очень такой интересный, кстати. Ну да. 26-й дом, извините. Вот. Елочки растут. Посмотрите. Вообще не чищено. Смотрите, сколько снега. Давайте подойдем поближе. Хотел, чтобы приняли меры, вот это все учищали. Вот весь снег, видите, да? Вот так все делал. И здесь тоже, видите, ничего не чищено, да? Что ж, продолжение следует. Что ж, добрый день, дорогие друзья. Как говорится, зима на дворе. Уличный корт. Он и не чистится, и не заливается. Вот, посмотрите, в каком состоянии, да? Вот, все занесло. Что творится внутри, конечно, вот. Хотел, чтобы приняли меры. Начали для наших жителей делать заливку. Давайте поближе подойдем. Реально не подойдешь, да? Смотрите, все занесло. Ну, в том году уже, перед Новым годом почти заливали. В этом году тишина. Даже, видите, урны пропали. Попробуем сейчас зайти туда. Смотрите, ни одной живой души, и не чищено, нет ледовой арены и сломаны кольца. Что ж, примите меры, сделайте порядок для наших жителей. Возьмите, сыграйте в футбол, чтобы подушку притоптать, и можно заливать. Попался нам единственный трактор, который чистит вдоль дороги.
Все радуются семье. Че копаешь там, Жак? А? Запутался, а? Ну так она запуталась. Копает, копает. Валяйся давай, Жак. А. Значит, к перемене погоды, да? Все, надо идти отсюда. Пойдем. Сможешь идти? А вот так наше тепло уходит, видите, на улицу. Вот видите, да? Реально отапливает улицу. Это у нас вот такие дома. Вот, улица Кирова здесь есть, Фрунзе. Вот, тепло трасса, оголенная. Никто, видите, ее не укрывает. Что ж, продолжение следует. Так, дорогие друзья, там Лохнинцы. Вот. Покажу вам момент. Сегодня у нас уже 12 декабря. Администрация отписалась, то, что ремонтные работы сделаны. Там у столба просто не хватает гаек, ну, чтобы закрутить. Провода торчат. Это второй столб, вот сейчас видим. Дом проспект Дзержинского, 14. Дойдем. Вчера написал вечером, потому что все работы сделаны. Где не сделаны. Давайте подойдем поближе. Вот они, эти работы сделаны. Смотрите. Ни одной живой души реально нет. Вот. Открываем, видим, да? Провода оголены здесь. Как так? Ничего не сделано. Вот. Примите меры. Участок вам известен. И делайте сюда фотоотчет, заставляйте. Кто этим занимается. Еще минус тротуара вообще не чищены. Почти по всему городу, вот заметим. На улице метет такой снег. Привет!